Всем привет, ребят, мы играем в Митинг. Не знаю, что за игра такая, отмычка. Так. Нужно выбираться отсюда. Не говорю точно, надо выбираться. Так, как тут? Так, на кэм. Обратно можно как-то? Не знаю. Так. Так, лампочка. Сжатый ключ в тисках. Таких можно. Он-то сломанный. Молоток. Можно чем-то разбить, я помню. Не знаю. Стекло. Это. Что здесь? Не знаю, что я включил. Звонок. Нет электричества. Я ее только что. Не знаю, что такое. Так. Так. Молотком что-то можно смастерить. Так. Нажимаем на все, короче. Вдруг что-то используется. Погода. О, 4. Так, 4. 4, 3. 4, 3. 4, 3, 8. Так, давайте, значит, сразу же. Так. Так. 4, 3, 8. 8. Ясно, что. Лучше. Понятно. Мы отключились. Все заново. Ну ладно, значит, открываем. Нужно выбираться отсюда. Так. Это все тут понятно. Календарь 2013. Вот если кто там то компьютер. Так. Молоток сразу же беру. Так. Молотка не вижу. Не знаю, где молоток. Дверь с электрическим замком. Дверь закрыта с другой стороны. Так. Рукоятка. Отмычка. Не хочет. Не знаю. Так. Лампочка это. Мне надо как-то вот это достать его. Я же знаю, как это сделать. Только что показал, что он туда пришел. Ясно, что там лучше как сделать с этим электричеством. Это здесь не просто так. Так. Ага. Вот. А тут изолента или чем? Вот молоток. Как это люблю делать, да? Отвечаем. Сегодня утром. Так. Вчера уже. Я еще не сплю, он уже. Так. Изоленту. Не знаю. Короче, пишите догадки, как ее поиграть. Я не знаю, как ее поиграть. Выиграть, типа. Всем пока.